И всем привет, с вами Макс, и сегодня мы будем играть игрушку под названием Blooms 2. Я буду играть не один, а со своим другом... Ренатом! И да, вы не ошибились, Ренатом. Мы будем зараз сыграть на арене, а сколько ж вам понравилось видео, мы будем играть вместе. Зараз ну, я его за... приглашаю. Подредить. Я нажимаю подредить. Ренат, да, я тебя вижу. Уже бо... ты готовый? Да. Смотрите, вот и Максим и я. Вы готовы. Это будет максимально. Мы? Мы это выложим прямо в интернет. Ренат, я и так выложу это в интернет. Люди, я сделаю вам поменьше экран, чтобы вам оно не мешало. Все, Вам так удобно смотреть, так что ладно. Да, тут вообще соперников нам нелегко найти. Ой, стой, извини, я забыл включить на общий. Чтобы мы общий. быстрее поиграли. Ну, чтобы быстрее напарники, э, враги нашлись. И да, я поставлю на паузу, а сколько же это будет тревать долго, так что ладно, ставлю на паузу. И, как вы видите, мы нашли сопер... нам соперников. И я думаю, мы продуем. Вот это честно, мы продуем. Ну что ж? Не, улыбаться. мы не продуем, я хочу их выиграть. Ренат, я просто удивляюсь, что будет? Оу, видите, какой уровень. Ренат, тебе повезло, ты хорошо укрыта, а я нет. О май гар, о май гар, о май гар. Смотрите, меня с первого раза упили. С двух ударов, люди, но это нереально так. Я его ненавижу, я хочу его прибить. Оу, зараз меня попадут, зараз меня убьют. Ха. Мы пошли. продули. Люди, я поставлю на паузу, похи мы не продули. Ай. Я как говорил, мы продули. Ребят, перестань микрофон дышать. В Его. Ох. Ну что, как вы видите, мы продули. Но мы наносили ему урон, так что мы можем получать бонусы. Ну что ж, я поставлю опять на палубу. Подожди, у меня тут задание, подожди, награда. А, ну давай, набирайся. И так. Да, люди... Как ты думаешь, и... мне выбрать пушку или кирпичи? Пушку. Пушка, видите, я выбрал пушку, теперь все. Ренат, Дальше они там... не видят твой, и, твой экран. А. <laughs> они видят только мой экран. И да, люди... Я хочу вам сказать, что если будет наша битва маленькая, то мы будем не три битвы снимать, а сразу же четыре. Ну что, шринар, да. ты готовый? Да. Хоть бы не, не те же самые попались, люди. Ты на общие цены ставил, да? Да, я поставил. Ок. Конечно, Максим на тринадцатом уровне, а пока на десятом. Скажи спасибо, что я тебе до десятого прокачал. Алло. Чё? Да, спасибо. А достать? Я тебя встать, э, через Магро отошлю запись нашу. Люди, так. как вы видите, мы опять продуем. Ну что за проклятие? Кстати, вот это, это 16 и я... 15 ага. уровень, я не знаю, мы продумали, но... выиграем, но я хочу выиграть. Ренат, это мы вряд бо это самая ч... легкая походу карта. Тут надо брать твои любимые повторения. Тут на двоих очень легко. О, молодца, блин, молодца, получите. На вам. Ринат, понял? Кажется, Ой, меня а сейчас они тебя попадут. Потому что я слабый, да? Да. Опа. Кстати, Опа. а что ты не поменял на пушку? Что ты не поменял на У пушку? У меня пушки пока не было, просто выбрал пушку. Так ты же можешь зараз ей поставить. А, ну ладно. На после того, как мы пробьемся. Давай, ты этого. Ты пятнадцатого скидывай. Да я сейчас ей дам. Это да капусточка, видите вы, да, ребята, моя капусточка. На, да, блин. На. Да. Но Ой, это не надо. У нас зараз в тебя попадет, она сто процентов в тебя попадет. Ура. Кто это? А, этот не Сейчас с Максимом. Видео снимаю. А, меня убили я не боюсь ну, мама не, я не могу почти не слышать ну мама, мы на видео, О, блин, а, ненормальные а, да? кто? Ренат, а. я может вряд ли выложу это из интернета <су drives> <су drives> я умер, как вы видите <су drives> ну да, даже я вижу. я буду сейчас собирать синие штучки Ринат, хочешь, прикол расскажу? Да. я не вижу эти ши... синие штучки значит, ты из речи или то? то, то что... потому что ты не умер да, я знаю. И да, это наш второй по счету бой. Ну а сколько же затягивается надолго? Аня. Все, мы проиграли. Я поставлю на паузу. Да. Дальше мы продолжим. Я поставлю на паузу. Чтобы вы не видели наше мучение. И да, мы найдем соперников, тогда я снова включу. И всем привет. Ну, как вы видите, что мы противников можем вложить, как вы знаете, что Ренат. Седьмой и четырнадцатый уровень. А почему? 14 да, и как-то странно, почему это Максим внизу? Да, кстати. Я должен заспауниться сверху, а заспаунился снизу. Смотрите, бедный Максим его мачат. Но я сейчас за него уступлю. Подсад, я половину жизни сняла. У этой какой-то седьмой уровень, представляете, седьмой? Тихо замочу ведат, ее. Ведат, возьми ты седьмой, а я это четырнадцатый. Ну давай. Максим, только не промажь, пожалуйста. Пытаюсь. Да. Мы против девок. Пацаны против девок. Ну чё ж, держите, детки, Мы сейчас вам покажем. Ага опа! Опа! Рина, знаешь, опа! Прикол расскажу. Ты ей да. ничего не наносишь. Ты давай седьмую уложи. Э, я, я на нее хочу. Ну ты почти не Чтобы ничего... ей было очень больно. Ты ж ей ничего почти не наносишь. А седьмое уровня, блядь. Хочешь прикол расскажу? А она да. мне вообще даже, она мне даже миллиметра не сняла. Восьмая. Восьмая, то есть. О, я по ком-то попал. Опачки, тапочки. О, Ренат, четырнадцатая за тобой. Че? Четырнадцатая, ты четырнадцатую добьешь. О, а ты седьмой хорошо. А, Вы седьмой. По... Меня не убьют конечно же. Ах, косой, блин, ножницы, ну, офигеть. Где это стать? Вот это косая, честно. О. Ренат, мы снимаем 8 минут. Так. Сейчас и мы дадим. Нас, Ренат, и это у нас по счету второй бой. Как видите, я замочил ее. Ну что ж, снимаю за мной, беру ее на на пуляне. А почему у тебя ракеты выскакивают, а у меня только бомбы? Мощь Мощь, Мощь два раза Мощь 50 и один раз Мощь 30. А, да понятно. Я Смотри, беру, какая пожалуйста. хитрунка, блин. Смотри, какая хитрунка. Сейчас я дам. А, ну ты почти с ней наравне, так что ты можешь и легко убить, я? Не наравне, вообще-то. На, да, блин. На, на. Ну, вот. какая-то бронирована. Скажи. Да. О, подожди, я хочу использовать жизнь. Так зачем тебе жизки? Да я могу использовать жизнь, чтобы О, снайпер, она по кому-то из нас попадет. Ай-яй-яй. Она, ей, она, ей, она ей. на том же самом месте. А, ну извини, я зараз ей положу. А ты снимаешь видео? А? Ты снимаешь видео? Да. Я oh. yes, so, видите ваше подачу. Я победу. поставлю, я ставлю на паузу. Увидимся Mama. через паузу за yep. да, три да. секунды. Итак, вы видите, мы нашли опять тех же самых.